Для чего это делается? Для того, чтобы стяжка, которая будет у нас, соответственно, с теплыми полами в помещении, она компенсировалась, то есть не растрескивалась. То есть как бы вот лента эта демпферная, она служит неким пространством между стеной и стяжкой, да, и тем самым какие-либо подвижки стяжки компенсируются вот данной демпферной лентой. Но тут еще есть один нюанс. Наша плита, она с небольшим цоколем, и ее толщина получается 50 миллиметров.